Всем привет с автосервиса на Белградской. К нам сегодня обратился клиент с жалобами на стук в передней подвеске. Автомобиль Volkswagen Transporter. Осмотрели всю подвеску, никакого в принципе дефекта не нашли. Путем раскачивания автомобиля и старым дедовским способом установки руки автомеханика на амортизатор был выявлен дефект штока переднего амортизатора. Непосредственно сняли старый, он действительно совсем ничего не держит, никакую нагрузку. Ставим новый, ремонт занимает в районе 4-5 часов.